Какое счастье, с третьей попытки нашелся вход и открыты сегодня сады Бахаев. Пророк этой веры Баха'Уллах провел последние годы жизни здесь, и здесь находится его усыпальница. И создан вот такой сад, сады. Вот как я читала, вот эта центральная аллея с кипарисами и ведет, по-моему, к его усыпальнице. А здесь вот вокруг такая красота. Почему я сюда стремилась вообще попасть? Немножко коротко читала о самой вере. Я не понимаю, почему такую правильную веру не примут вообще все остальные люди. За равенство людей, за дружбу вообще всех религий, потому что мы все живем в одном едином мире. За добро. Вот большие такие кусты, это цветок стрелицы. Очень красиво. Одна женщина попросила меня поближе снять вообще розмарин, потому что у нас розмарин продается в таких малюсеньких горшочках, а чтобы цвести, мы вообще его немножко нарушила, чтобы вот показать здесь, что эти сады вообще-то, вот когда я даже была, они гораздо шире. И видите, тут очень много цветов. И я так понимаю, когда они 5 лет тут стояли, не работали, и сейчас, наверное, мало людей, они просто не в состоянии для показа, например, это все обработать. А вообще-то, вот они были такие огромные. Вот я вижу здесь и агавы вообще, и все. Дошли уже к месту, где находятся усыпальницы. Вот тут красивые эти вазоны стоят, и все, опять препятствия. Надо ждать группу, чтобы собралось 23 человека. Но вот я сейчас сниму, уже ждать не буду, конечно. И вот здесь там идут люди, это и есть усыпальница. Здесь и захоронен, это Баха'Уллах, их основатель веры. Ну вот так, основная аллея, которая ведет вообще к этой усыпальнице. Ну, я думаю, достаточно уже показано, ждать не буду. Здесь все, конечно, участки, они просто у них заброшены. А вот здесь есть возможность показать огромный куст алоэ и весь в бутонах. Вот такие расцветут оранжевые цветы, это алоэ. Пока тут дежурная отошла, я тут зашла за заборчик и снимаю. Это все алоэ, алоэ, алоэ до самого конца. Очень мне нравится, когда они цветут. Ну вот так, общее представление об этом саде есть. А вот там вдали, видите, уже дома, поэтому я отсюда шла-то пешком. Ну вот фактически тут все это основное. Повторюсь, что эта вера, у нее очень правильные все суждения о человеческих отношениях, о мире вообще, о Вселенной, обо всем. Вот почему она не распространилась вот дальше, хотя бы, чтобы не было вражды между религиями. Не знаю. Вот еще интересное.
дерево с такими большими плодами уже висит. Ну, весной тут, конечно, все цветет. Еще одно правило путешественника и туриста. Увидел лестницу, значит, она куда-то ведет. Поднимайся. Вот я поднялась по лестнице, смотрю тут сверху. Правда, солнце светит мне прям в объектив, не очень выигрышно, но кое-что так видно. И вот там уже район, до которого можно дойти пешком. Тут практически 2 километра. Я приехала на автобусе. Хотелось эту вазу еще рассмотреть при входе. Смотрите, какие тут разные существа. Или кто это вообще? Здесь и райские птички. Какие-то пятикантропы. Вот здесь такое. Цветы и птички отсвечивают.